Экстракт огневки или восковой моли используют для лечения дыхательных путей, варикозе, атеросклерозе, бесплодии, пневмонии, аллергическом кашле, бронхите, лечит суставы, помогает при проблемах сердечно-сосудистой системы, при простатите, импотенции, гипертонии. Полное видео уже есть на канале, где вы узнаете, как применять, и более подробный обзор. А видео называется «Каждая ложка этой жидкости бесценна, вытянет всю гадость из легких, суставов и сосудов».